У меня задолженность была перед государством очень большая. Я не боялся, мне уже было, блин, без разницы, правда. Я уже не боялся ничего. Это гордость, Россия, вперед. Как это? Нет, никакой гордости нет, я уже понял здесь. Завели в дом, посадили на диван скотчем, завязали руки, очень большой. Здесь, говорю, мы, говорю, не люди, говорю, здесь мы просто, говорю, скот. Я это чувствовал, потому что я не вернусь больше домой, никогда. Мы будем записывать это все видео, выкладывать в интернет. Все увидят. И если близкие есть у тебя, Да, жена, дети. да, больше ну никого вот, нет. скорее всего, они тоже видят, посмотрят на тебя, что живой, здоровый, все остальное. В принципе, можешь говорить все, что ты думаешь, все, что ты хочешь, вот только без матюков там и все остальное. Поэтому как-то так, чтобы все понимали, что ты тут добровольно, как и все прочие мы остальные, никого не заставляют. Вот эта история с автоматом. Давай начнем заново. Представься, пожалуйста, фамилия, имя, отчество. Я Потому что не так официально. Мы года рождения. Город Московской области. Подписал контракт в 14 ноября 2023 года. что, у тебя месяц сегодня ровно. Я не знаю, может быть. Ты добровольно, ты ну заключенный в смысле или нет? Нет, я не заключенный, я доброволец. У тебя проблемы с речью всегда или ты просто Да, я пережил? с детства заикаюсь. А, да. Ну я имею в виду, что просто люди Я с понимали, детства заикаюсь. что мы тебя не запугивали. Вот. Ну, тогда все, вопросов нету. Ты добровольно подписал контракт или тебя призвали? Как это? Сколько тебе лет, извини, еще? 39 лет полных. Полных 30 Да. лет. Ты добровольно или призвали? Как ты тоже? Добровольно. Вот, это уже интересно. Что мотивы какие были? У меня задолженность была перед государством очень большая. Ну, денег занял? Да. Сколько занял? 1,5 миллиона после пожара дома и восстанавливал. И не мог отдать? Я не мог отдать, да, они мне грозились то, что посадят так и так. Я на севере и работал, 100 тысяч в месяц получал, но этих денег мало было. Я не смог. А потом мне они сказали то, что ты, говорит, можешь подписать контракт, будешь ездить также на машине, и у тебя все это и аннулируется. Долг аннулируется или ты его выплатишь? И аннулируется долг. Сразу аннулируется долг. Если даже какие-то приводы раньше были в милицию, какие-то и висяки, что-то как-то, это все, говорит, и аннулируется тоже. Вот. Я пошел, подписал контракт. 14 ноября, да? Да, 14 ноября. Да. Месяц назад. Ну и дальше что тебе? Дальше... Ты читал вообще контракт? Были там за долги, за вот это все? Если честно, я не читал его. Тебе просто сказали, ну тебе же пообещали, ну чуть бы там... Они сказали то, что ты будешь получать 200 тысяч в месяц. Ну это... На полном как они мне еще сказали, то, что ты, говорит, будешь на полном соцобеспечении от Министерства обороны. Вот. Пока в учебке мы и находились, вот, там нас обучали. Сколько вас обучали? ЧВКшники бывшие, 2 недели всего. ЧВКшники бывшие. Подожди, ты подписал 14-го, грубо говоря, там 28-го до 28-го тебя обучали. И дальше. Вот. Потом нас забрали к себе не в, как правильно сказать, не Министерство Российской Федерации нас и забрали. Нас забрал отряд под названием забрали они нас. Это бывшие ЧВК все. Вот. Они носят шевроны Путина. Обращение с нами было жестокое. Что ни день, то слово хорошего. Подожди, ты же сам подбил, что к тебе жестокое обращение, если ты добровольно, ну, грубо говоря. Не, я сам пошел, да. Ну, а что? Зэков бьют, тут рассказывали, их стрель. Нас тоже били.
Так а вас за что? Я не знаю, что мы... Они говорили, вы тупые, вы овцы, вы ничего не хотите делать. Вот, тоже били. Вот, и пугали, кто что не будет делать. У нас, говорит, ямы есть. Сейчас, говорит, допустим, тебя, говорит, в яму, говорит, и на сутки. По пояс в воде, говорит, будешь там сутки стоять. Запугивали этим постоянно. Слово ему, если дерзкое скажешь, он просто впереди строя выводил, заставлял и отжиматься, ползать по, грязи, по воде, по этой вот. Короче, вас командиры что-то вообще. Я пугали расстрелом или, ну, типа, у вас такого не было? Да, они сказали, если кто-то что-то не будет и ослушиваться, прострелим, колени сейчас и все, говорит. А что вас распределили к этим ЧВК, а не к регулярной какой-то? Я не знаю, я сам даже этого и не знаю. Ну, ты спрашивал там, ты же обещали водителем быть. Да, мне обещали водителем быть, но я не был и водителем. Потому что, как они мне там сказали, когда нас уже и отправляли, нам, говорит, вы не важно, кем вы говорит, шли, говорит, вот сюда вот. Здесь вы, говорит, все пойдете, говорит, в шторм, и все. Не, ну если верить, как сказать, всем словам, точнее, если бы все было так, как все рассказывают, да, военнопленные российские, то у вас бы вся армия состояла бы с водителей, с охранников, грузчиков, да, и строителей. Ну, поэтому это же история для всех. Ну, а до этого, ну, как-то, ты что, не спрашивал, если ты только в этом году пошел? Тебе повестка приходила, что нет? Да, они мне повестку давали на руки. Не, имею в виду до этого всего. Нет, не было. И повестки не было. А, не было. Ну так, я имею в виду, а ты не интересовался, как вообще дела, тут никто у тебя не служил? Нет, я не интересовался этим, правда. Ну вот... Мне просто они сказали то, что долги, говорит, ты аннулируете, ты, говорит, будешь на третьей линии обороны, там просто будешь подвозить, там, ну, помогать, там, вот, там, тихо, там, за стройки идут, все. Ну, в принципе, вот сейчас где-то ты, наверное, и на третьей линии. Только не с той стороны, получается. Где-то, я не знаю, сидит, да? Так, а, ну, до подписания контракта, ну, как? Ты ж не жил в вакууме, там, ну, с женой ты ж советовал, ребенок, ну, это ж, ну, просто... С женой, да, я с женой посоветовался, ну, говорю, Тань, ну, говорю, если, говорю, так, ну, говорю, блин, будет, то, говорю, мы, говорю, хоть из грязи, говорю, вылезем, и из этой, говорю, долговой ямы. Она, сколько ребенку лет? Ну, так. Старшему 22 года, младшему 10 лет. А, это у тебя еще и сына могут забрать в армию. Вот. Это же вообще пипец. Он в Москве сейчас и работает, Славка. Ну, я имею в виду, что же могут мобилизировать, ты понимаешь? Могут, да. Ты ему не звонил, не говорил, что, ну, не надо, типа. Я ему говорил, когда я дома был, я говорил, не надо, говорю, не вздумай, говорю, ничего. А тут, делать. когда ты вот был, ну, ты получилось, домой связался? Да, когда в учебке мы и находились, нам раз в неделю разрешали и отзванивать. Ну, и ты звонил, говорил, что Вот. не шел? Я с ним только по смс-кам и работал. Ну, я вообще имею в виду, Вот. ты ему как-то мысль доносил? Да, доносил, то, что не надо, это, говорю, здесь, говорю, унижение, говорю, большое, говорю, очень не унижение, говорю, идет. Очень большое. Здесь, говорю, мы, говорю, не люди, говорю, здесь мы просто, говорю, скот. Ну так, а кроме унижения, есть еще момент, что вам надо убивать граждан другой страны ни за что. Включая, ну, женщин, детей и все остальное. Бомбить просто города и так далее. Тебя могли просто поставить там, охранять комплексы С-300, которые там обстреливают жилые кварталы каждый день. Ну, типа, есть же еще и эта же сторона, кроме того, что унижение. Или как оно должно? Ну, вы же должны были интересоваться или смотреть новости. Смотрели, что вам рассказывали? Да мы как бы новости не смотрели, нам никто ничего не рассказывал за это. Ну, я имею в виду, что тут нацисты, бендеровцы, кто еще? Ну, за нацистов, да, вот когда я дома был, вот по телевизору как бы рассказывали что-то. И что там говорили? И все, ну то, что вот это, убивают наших русских, вот, ну так вот, не жалея детей, но и никого. Это смешно. Вот. Ну, в России так вот у нас и по телевизору все рассказывается. И что,
ты не кажется, что Россия и российская армия тебя унизила, избила и включая детей больше, чем, я не знаю, кто. Ну, чисто так. Если... Россия просто и обманула меня сильно. Ну, вот украинцы что тебе вот сделали? Ну, там, я, мама моя, там, близкие, вот, ну, типа, вообще. Ничего. Вообще, ну, вот, как мы там обидели твоих детей? Никак, ничем, никто ничего не обижал моих детей, ни жену. Просто, ну, вас же отправили по факту, ну, тебе сказали, что ты будешь водителем, это говорят все. Но потом тебя отправили, ладно, к этому дойдем. После учебки, что дальше было? После учебки нас просто и загрузили, привезли и выгрузили вот, в здание локомотива. Я как понимаю, там локомотив ЖД. Вот. Ну да, есть такое, культурные эти там какие-то. Вот, локомотив ЖД, как бы, там поезда рядом стоят. Вот. Мы там вот находились чуть-чуть. Потом нас на УАЗике под мост вывозили по 5 человек. Вот. Под мостом там у них вооружение не стоит, Министерство обороны. Ну как Министерство, там эти вот ветераны вот эти вот не находятся, чувака. Не, вам жестко, я имею в виду, вас обучили, потом начали катать, и вот тот момент... Нас, если честно, нас ничего не обучали. Нас заставляли просто бегать, таскать коробки всякие. В столовой там мы постоянно и работали. Вот, таскали продукты, картошку чистили. Я просто думал, что к вам отношения получше будут. Типа, ладно, там зэки, он типу сидит 17 лет. Ну, 17. И у него никого нету, ни мамы, ни папы, ни все остальное. Типа. И к ним там отношения. Я думал, вот тем, кто добровольно пошел, это типа гордость, Россия, вперед. Как это? Нет, никакой гордости нет, я уже понял здесь. Потому что никакой гордости нет, и не было, и не будет гордости. Вот, ну, ты живя в России не мог этого понять. Если тебе государство вместо помощи ставит условия «иди умри», да, ну ты же по факту ехал на войну в другую страну. Да, я ехал на войну в другую страну, да, я это знал, потому что я смогу не вернуться. Я это чувствовал, потому что я не вернусь больше домой, никогда. Туда твоя жена получила, вот недавно выдали шоколадки женам погибших. До этого были пельмени, до пельменей были холодильники, да? До холодильников были лады. Сейчас вот недавно женам погибших выдали шоколадку. Единая Россия официально депутат вручил шоколадку рядом с портретами погибшего сына и все остальное. Ну, типа, так вас понимаю. Это, я не знаю, ну как это может? Вот. Ну, давай дальше. Это, тебя загрузили, что говорят, иди на позиции или? Нас и загрузили, когда туда под мост привезли. Там у них было 2 проводника их. Вот. Нас из-под моста вот, вели на вот там называлось это, блин, нас и вели. Когда мы на и зашли первого же, ну нашу вот, первая партия нас. Вот. Мы там ждали всех и остальных. 30 человек мы там всех дождались. Мокрые, уже обессиленные сильно. Они говорят, что вы сегодня, говорит, идете, говорит, шторм. Мы говорим, типа, какой шторм? Мы не пойдем. Ну, в штурм или шторм? Ну, в шторм, да, в шторм. Вот. Ну, наступать будете, да? Да, и наступать будете. Это было, да, направление? Да, и направление, да. Или... Нет, я не знаю, там вот по лесопосадке надо было занять там как улицу, хотя бы один дом, говорит, и займете, говорит, один дом, в нем, говорит, и закрепитесь, вот, там, говорит, ваши старшие выйдут по радиоэфиру, вам, говорит, подвезут боеприпасы, вы, говорит, типа вооружитесь. Подожди, а до этого что, без оружия были?
Нет, мы приехали сюда вот и с оружием приехали, с автоматами. Вот. А рожки уже нам там выдали и магазины на оружие. На На груши. груши. И на выдали все. И что, пошли занимать этот дом? Да, сначала ЧВКшники пошли. Вот. А потом нас по 5 человек в группу и разделили, давали старшего. У нас был старший, позывной у него был. Был он уже все? Да, типа он уже все. Я как думаю, что он все. Вот. Когда нас провели, ну туда мы уже пошли в бой. Вот. Мы только в распосадку зашли в одну, там дорога. Нам надо было дорогу перебежать быстро. Мы дорогу стали перебегать. Сзади произошел взрыв. Двое закричали. Мы, говорит, раненые. 300-е. Вот. Дал указание их занести куда-то до ямки, ну, чтобы их не зацепило больше. Мы вернулись, занесли их. У меня тут все и опустилось уже. Мы пошли выше чуть-чуть, поднялись, начал работать пулемет сильно. Вперед. Я ему говорю, я не пойду, говорю. Со мной был рядом, он автомат так вот на землю просто бросил, да. Вот так вот за голову взялся и лежит, не дает и ни звук. Я начал потихоньку назад и отступать. Я заорал, стой, сука, я тебя сейчас сам завалю. Я говорю, ты не делай этого, говорю, а зачем, говорю, ты меня, говорю, будешь валить, говорю, а зачем, говорю. Я только и развернулся, мне в лопатку прилетело, выстрел. Я упал на живот, резко перевернулся на спину и пустил очередью. Потом Кто кого пустил, не понял. Я когда начал и отбегать, вот, начал отбегать, я уже и развернулся, и за деревья начал только и забегать. Одиночный выстрел в лопатку. Да, это я понял. Вот, Так, ну, это тебе наши попали? Или... А, это он в тебя стрелял? Да, потому что пулемет бил, он был выше бил. А мы в яме ну он бы никак не попал, да? А мы в яме и находились. Я начал отбегать. Он выстрелил и одиночным. Я упал, и развернулся резко, и очередь в него тоже пустил. И начал так вот отползать и на спине просто ногами отталкиваться до кустов таких, до зарослей больших. Да. И ты думаешь, что он все, потому что ты, надеюсь, попал, блядь. Да, ну там еще взрыв произошел, когда я в кусты заполз, вот так вот обернулся, взрыв произошел, земля так вот вздыбилась. Я смотрю, тут валяется, я маленько отполз и убежал. А товарищ что твой этот? Я не знаю, он там так и остался лежать. Мне уже было пофигу. Я просто и убежал, и все. Я потом попал в сосновый лес. И по сосновому лесу я лазил до рассвета. Я замерз просто уже сильно. У меня уже сил не было даже ноги передвигать свои. Я думал то, что мне надо маленько поспать. Я нашел дерево, где много листьев, оно на земле лежало. Я по дереву заполз, прилег, маленько уснул. Ну где-то с часик, может быть больше, я поспал. Потом я проснулся вообще. Замерз потом. Да, замерз сильно. Я думаю, мне надо как-то разогреться к дереву. Вот. Я к дереву маленько подполз, думаю, сейчас кровь и разгонет там. Что-нибудь буду делать, спортом маленько займусь, там по дереву вверх-вниз и опираясь на него. Потом услышал, кто-то идет по листве, а там лед и хруст прям далеко в лесу. Вот. Блин, слышно, вот. Я упал опять, под эти листья заполз. Человек прошел мимо меня, он не заметил меня. А ты его видел? Нет, я не видел, я только вот прям лицом вниз упал и все, и лежал тихо, не дышал даже. Вот, он ушел, далеко-далеко ушел, уже хруст уже, и не слышно было. Вот, я потом вышел, и вот как он шел, я вот тоже пошел, вот так же. Вот, вышел на улицу,
там никто и не живет. И до рассвета я там лазил. Вот. Лазил. До следующего еще дня или до этого? Нет, вот до этого рассвета. В эту же ночь. Да, до рассвета я там лазил. Потом услышал звук машины. Машина где-то ехала. Я пошел туда вниз, по улице. К машине? Да, ну вот и... А ты не боялся, что там наши военные? Я не боялся, мне уже было, блин, без разницы, правда. Я уже не боялся ничего. А ты без оружия был, да? Не, у меня был автомат. А, автомат был, да? Да, по себе. Но у меня стоял на... Да. Вот. Я просто шел, смотрю, человек стоит на меня, смотрит. Он закричал. Ведь я в ответку закричал. Да, ведь... Она говорит, быстрее сюда, говорит. Я побежал вниз к нему. Там еще один человек и навстречу вышел. На пузо, говорит, вниз, автомат от себя, говорит, выкини. Я на пузо упал, автомат, и запустил в их сторону, вот, по льду. Вот. Они ко мне подходят, говорят, парень, ты не бойся, говорит, ты говорит, будешь жить. Ты откуда, говорит. Я им... Ты что? Ты потом только да, понял. Вот, я ему говорю, только не убивайте меня, говорю, я с поля боя, говорю, блин, так и так, говорю, блин, ушел, говорю, сбежал, заблудился, замерз, говорю, сегодня. Сейчас, говорит, отогреешься, говорит, маленько. То украинские военные, да, тебе говорят? Да, сейчас, говорит, ты отогреешься, говорит, ты маленько. Вот, они меня взяли под руки, повели меня в дом. Опустили такую вот шапку мне и на глаза. Ну, понял. Вот. Завели в дом, посадили на диван, скотчем завязали руки. Вот. Ну, это да, это понятно, стандартная процедура. Да, скотчем руки завязали и глаза откуда-то на шапке обвязали. Потом говорят, сделайте ему, говорю, чаю, блин, горячего. Я тут и опешил, как так, думаю. Там одно рассказывают, а тут совсем, вот, как оно отношение-то. Вот, и все, я просто в шоке был, правда, ребят. Просто в шоке был. И все, они потом сказали, говорит, ты до вечера, говорит, сейчас будешь у нас, говорит, ты находиться, потом тебя, говорит, повезут дальше. Угу. И все, меня так вот стали перевозить, я попал вот сюда вот. Ну да, понятно. В подвал уже. И ты так и не понял, не увидел сдалека, что это тебе кричит не, типа, не... Я так не помню и издалека, потом просто и рассвет ранний был. Какой-то ночью. Мне уже без разницы было все равно. Ну, конечно, ты тоже фартовый. Мне сказали, а ты где, говорит, лазил? Я говорю, там в сосновом лесу. Это ты, говорит, счастливчик, они мне там в доме рассказывали. На мину не наступил? Там, говорит, у нас, говорит, растяжка на растяжке. Ты, говорит, там ночью, говорит, лазил. Я говорю, да, всю ночь, говорит, там лазил. Счастливчик, говорит, и там, говорит, у нас, говорит, растяжка на растяжке, говорит. Ну, да. Тебя Бог, говорит, вел сам. Вот. И вот так вот я вот и вышел на ваши войска. И я рад этому, то, что я живой, здоровый. Давайте просто положим и оружие, и все уйдем. Не надо лишней больше. Ни войны, ни блин, крови, ничего. Это подло, это вранье, это и обман. Вы пользуетесь нашими душами.